Всем привет, друзья! Сегодня у нас такая проблема. Еду и слышу, что-то такое трет. Типа едешь, хык. Это звук с правой стороны от правого барабана. Что это может быть у Nexi? У Nexi есть такая проблема. Колодки, тросик ручника, со временем там вот эта грязь, вся хуйня, все это забивается, и колодки не отпускают и начинают шоркать. Сегодня мы проверим эту историю, блядь, действительно ли это колодки, может тросик слетел, может еще что-то там. То есть будем разбирать барабан, чистить его и ставить по месту, то есть ничего менять не будем, ну если, конечно, там ничего не сломалось. Просто разберем и посмотрим, что же там ширкает. Погнали!